игрок Александр Александр, пожалуйста, ваш комментарий Хорошо, в принципе, справились в защите, хотя забили не 8 очков, но все время контролировали игру, не давали приближаться сильно так. И, в принципе, довели ее до конца, выиграли, сделали свое дело. И пойдем дальше в полуфинал, будем готовиться уже к южному и уже разбирать команду.

наступает. Но дело не в том, а у меня, меня, сегодня как раз порадовало противоположное, что обычно мы после этих каких-то странных потерь, странных бросков, мы не находим себе места на площадке, мы не можем найти ни защиты, ни нападения, и можно, можем проиграть, то есть влазим в концовку. Сегодня такого не было. Да, мы растеряли какой-то запас в очках, но меня обрадовал то, что команда не, не, не опустила руки, а наоборот, то, что мы потеряли в нападении, усилили работу в защите и отбились. И, в принципе, это был хороший, хороший такой позитивный момент. И то, что команда Одессы очень хорошо готовилась к нашей игре было заметно но вот именно этих, в этих минутах наверное не набрали очки которые которые мы просто подарили мы теряли мяч какие-то лишние лишние очки из этих 80 были в эти в эти в этот период времени а так игра очень хорошая и опять же что приятно то что никто не не, не начал думать что кто-то сделал лишний бросок я могу такое же самое сделать и Ребята сегодня такого не сделали, держали себя в руках. То есть, да, были потери, но полностью отработали защиту. Закурдается. Он сыграл меньше обычного и во время одной замены у него явно была масса боли. Он продолжает наступать травм. Он подвернул голеностоп, я надеюсь, что это не серьезно, но закончить игру он сегодня не смог. Спасибо.